Ой, блядь. На, дверь. Нахуй отъезжали. Дебилы, блядь. Объезжаем нахуй. Этот поехал, хули стоять, блядь. Дверь нахуй себе пиздячая. Чума, блядь, ебать. Леша, блядь. Вешала по ухе. Ну и цирк, блядь, клоунада. На YouTube, блядь. Так он зад сдал или просто покатился? Назад включил задний. Долбоёб, блядь. Поехал от этого убегать. Да хули там у него кенгуру, блядь. Ну пиздец. Просто пиздец. Не, ну на ровном месте, блядь. Вот ты вот долбоёб, блядь. Дело было не в бобине, долбоёб сидел в кабине. Он видит этот, назад катится, думает, сейчас по колее пойдет, уебет. Стал съебывать, а то что за ним, блядь, очередь. Но Ай, блядь. это чума, нахуй.